Любовь убивает не измена. Любовь убивает привычка. Любовь вообще редко заканчивается первой. Сначала заканчивается любопытство. Вот тут и все начинается. Ты перестаешь спрашивать, как прошел твой день, потому что ты и так вроде уже все знаешь. Перестаешь удивляться человеку, перестаешь замечать. А потом люди такие приходят к психологу и спрашивают, блин, не знаю, говорит, куда это все делать. Да никуда. Оно не исчезло за один день. Мы просто очень долго жили рядом, как будто второй человек уже полностью прочитан.